Приехал очередной клиент. Здравствуйте. Kia Rio, 16 год, 1.6 мотор, пробег 50 тысяч практически. Рассыпался катализатор, после этого начало проявляться дизеление, особенно на холодную. Ну, горячую тоже в салоне слышно. Масложора вроде пока как такового нет, но клиента раздражает этот звук. Будем разбирать, гильзовать оригинальные поршня. Раз машина для себя будет лучше, конечно, ставить оригинальные поршни, не ремонтные, потому что ремонтных поршней оригинальных нет, только в ней оригинале идут. А для себя лучше, конечно, оригинал ставить. Потом сейчас разбираем, смотрим, что там у нас с цепочкой. Ну, должна быть нормально, коленвал тоже вроде как должен быть нормально, масло меняет вовремя, поэтому только гильзовка. Все, приступаем к разборке. Так, ну что, разобрали двигатель. Плохо видно. Вот она катализатором подрала. Замеряли. Цилиндры получается сверху. В верхнем положении 6 соток. В середине 12 соток. То есть неплохая такая, скажем так, бочка. Пониже опять 8 соток. То есть 6, 12, 8. Бочка раздула. Ну и видно, что прорыв газов был. Все поршня подгорают. Ну, все начало драть их каталиком. Вал в размере вообще ни единой сотки износа нету. Вкладыши то же самое. Без какого-либо износа. Масляный насос тоже раскрутили, посмотрели, там ни задиров, ничего нет. Масло вовремя меняли, получается. Ну, гореть оно все равно начало. Даже раз прорываться начали. Ну все. Блок на гильзовку, вкладыши, получается, у нас старые остаются. Цепочка тоже нормально, не вытянута, ничего. Зазоры в клапанах тоже в допусках максимум 0,35 на выпуске и 0,2 на впуске идут. И тот 0,35 там буквально пару, остальные 0,3. Как-то так. Все, заказываем поршневую, гильзуем и собираем обратно. Так, ну что, пришли запчасти у нас на Kia Rio. Все отмыли. Мыли хорошо, у нас появилась своя мойка. Мотор без нагара. Все отмыто химией, загильзовано. Вообще мотора нужно отмывать хорошо, не только внутри, но и снаружи. Теплоотдача совсем другая, когда мотор весь в грязи. То бывает, некоторые вымоют внутри и говорят, да, снаружи не надо. Или наоборот, внутри намоют, снаружи намоют, а внутри не моют. Так что лучше всегда смотреть, как да что у вас с мотором, как его собирают, как его отмывают. Потому что чем чище мотор внутри, тем он дольше будет ездить. Ну, естественно, если правильно его собрать. Все зазоры выставить как положено. Все, поршня тоже перепрессовали. Сейчас будем укладывать вал, собирать блок. Все чистенько у нас. Все блестит, все чисто везде. Мыли хорошо с химией в горячей воде. Все, приступаем к сборке. Ну что, уложили вал. Крутится как положено. Пальцами. Все, сейчас будем прессовывать, сбивать поршневую. Так, ну что, собрали блок. Поршневую, поддон. Сцепление все поставили. Все новенькое. Все отмытое. Так, ну что, нужно закатывать машину и вставлять мотор. В принципе, осталось работы немного. Мотор до головка это часа 3-4 и все. Можно будет запускать автомобиль. Все, приступаем. Так, ну что, все поставили, все собрали, жидкости залили, масло залили. Так, ключ у нас в замке. Дверку откроем. Клемму накидываем. Зажигание уже включено. Так, ключ вытащили. Все, будем пробовать. Первый запуск. Печку off. Так, сцепление есть, все хорошо. Еще раз. Давление. Аккумулятор. Все горит. Давление пошло. Так, окошко открываем.
Тишина. Только форсунки чакают. Так, ну что, прогреваем. Пусть минут 15-20 поработает. Поднимем, посмотрим, чтобы снизу было все сухо. Ставим защиты. Колесо. Ну и все, можно выгонять. На этом все.